Каждая уважающая себя пипетка считает своим долгом сказать мне, что у меня отросли корни. Вот так просто пишут в комментариях. У Вали у вас отросли корни. Я хочу, чтобы у них сработала чуть-чуть логическая цепочка. Если вы смотрите мое видео, а я его загрузила в интернет, значит у меня есть интернет. Логика. Должно как работать? Если у меня есть интернет, значит, я... У меня есть дом. Значит, я сижу дома. Если я живу дома, если я на безхатку, у меня есть хата, значит, у меня где-то есть зеркало. И я иногда, прикиньте, в него смотрю. Если я смотрю в зеркало, то я бачу свои корни. Не надо мне писать факты. Факты пишут уважающие себя пипетки. Аклизмы считают своим долгом сказать мне Валя, пора стрихтися и краситься. Аклизмы с насосом это продвинутые клизмы. Те пишут по-другому. Валя бегом в парикмахерскую стрихтися и краситься. Кто я такая? чтобы не послушать пипеток с насосом. Это самые уважаемые люди среди резинотехнических изделий. Поэтому я послушалась вас и сходила до пилихмахера. Девочка пестригла длиннее. Вот так была длина. Я подавилась на себя и не могу себя воспринять. Вот типа завуч. Не знаю, мне вот такие уши сверху, вот этот объем, уже не надо было. Короче, я сказала, чтобы она меня все-таки сделала мне тут, блядь, короче. Вот здесь сделай мне короче. Денчик с улицы, поэтому так храпить. И мы буквально... Вот все, я уже должна была уходить. И потом она говорит, садись, я а тебе даст а что тебе стоит? Давай будем делать короче. И она мне тут сделала короче. Я тепер не знаю, може не треба було, блять, ростила. Я говорю, боже, я ростила, ростила, а тепер що там? Ну, говорить, що, ну давай, ну давай. Коротше, вона мені взяла. Ізначаль була стрішка отак от. Тут отак от не знаю, блядь, я не можу на себе таку смотрети. Воно мені не йде, ось ці об'єми по бокам, вони мені не йдуть. Я только я так за ушко залізала, тут длиний волос, перфект. Скажу, больше меня вот так вот, вот так вот я убираю и все. И я сразу устаю такая. Наверное, из-за того, что у меня харя такая круглая. И мне вот эти тут. Ну, на блядь, девки, не иди, и все. Вот за ушами я. Ну, короче, она состригла, а потом я такая думаю, блядь, ну, может, она уже была бы и длинненькое. Ну, ладно. Вот тут вот так вот, видите, не видно границы, где белые, где этот забувный air touch как она назвала. мы там технологии, все равно э, суть одна. Это милирование. Так, границ не видно. Да, вот тут чуть-чуть. Что -чуть. такое? И короче, я теперь могу дольше ходить, э, ну, без. без покраски, это, во-первых, в чем выгода. И во-вторых, ну, волосы равно не так перепалены, как total блонд. Воно ж total, но все попалены. А так, ну вот, через одне волосы попалене. Ну, в общем, вот так постриглась. Очень рада, что цю девочку нашла. Спасибо Алена. Алена поймай, я Люди кажу спасибо. Вот. Теперь у меня есть очень классный парикмахер. Тепер я не хочу відсюда уїжджати, де ми живемо. Бо я хотіла уїжджати, тому що тут нету парикмахера. <рикмахера> тепер я нашла парикмахера, тепер я можу тут жити. Ну, а що, як воно отросло, а от це вот в конце дівочки, воно було вже такою мочалкою, такою мочалкою, що я вже коли ну, помою голову, я не могла от ці кінці, вони так як джмакана, і вже їм не допомагали не. маски, не кондиционеры. Я его еле расчесывала, рвала. Ну, его надо было состричь. Мы его состригли. Все, в общем, на сегодня все новости. День потраченный для прически. Теперь я буду в каждом видео делать вот... А, лифчики прошли уже. Я буду вот так все время. И я и так его там жмакала. Это нервные пипетки там писали. А клізмес на насосом, там ещё даже это ещё больше с матами. А теперь я ещё больше буду їх розряжати, тому що мої руки не будуть вилазити з голови. Стівен дєлай, отут мені не... суди кніду. Отут надо треба... Отут надо було поглянеє ставити. Головне, що з дівчатками знайшли спільний язык, порозумілись, вона мене поняла, і я можу їй говорити, і вона стриже професіонально і вчимося класно. Стівен буде готовий судня п'ять сплінґроле. на вечер. Я ничего не готовлю. Ну все, девочки, всем пока, до новых встреч. Пипетки не скучайте. Скоро корни отрастут, будете писать. Это рисовая лапша. Это Степан Варе соус. Попробовал, скажи, ой, я Туда входит кокосовое масло, арахисовая паста. Все, да, тебя. А, кстати, ты тоже соус. Один из соусов. Вы сюда два делаете. <говорит> Немлюк соус. Немлюк соус называется. Тим... не рахувать на украинской мове. Висом. Бачите? Висом. Сим, висом. Десять. <говорит> Десять. Ну, как мы на голубце обрезаем вот эти штуки грубые. И Стивен такая тоже обрезает. И бойл. Бойл, да. Отварил креветочки заранее. Каждую шрампинку перерезаю на две. На две части. И селантро. Селантро, кориандр. Кориандр. Я его не вижу, вот, а Тарелка получается. Заготовок. И еще надо этот. Авокадо.

Вет right. немного смочил э, put, put досточку, На доску. Three shrimp and a leaf. салат, чуть-чуть. Да, я попросила миник положить чуть-чуть. чуть чуть chut -chut. Chut -chut. Chut -chut. чуть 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 вермишели. чуть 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 Of cucumber. Yeah, now, and a nice handful of carrot. Carrot. Oh, it's looking beautiful. And then we'll add cilantro. some cilantro. And because we have it. And it's for Потому что у нас есть это, поэтому им положено. У нас есть базила. я из нашей я очень люблю его. И поэтому он кладет, хотя я там на <coughs> Обратите then... внимание, что написано на футболке у моего мужа. Там написано: "Не лякайте меня, я женатый на украинке". Take Ролл. И ролл. Глянь, как научился. Все, ролл готов. Good. Вермичелли. Тин Кажется, Кажу, я кажу Один. Два. Три. Красиво. 4. Тынчик не выдержал. Вы что-то еду у меня уже? Экстра. Экстра. Все, что остается, он валит уже в тарелку Поманируй у Что, дню, ж ⁇ еще? Я пока вот эта жопка закрыта, я вот так макаю. Стивен сказал, что у меня много текстур. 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 Different, different colors and yeah. blended так so yeah. beautifully. Uh -huh. Он имеет в виду Не, ну потом еще уложу такие ну, как я хочу. Она ну, в принципе, так ужина, так как и я делаю. Ну, что по-другому. Жидкий соус я больше люблю, чем у вот той ореховой, арахисовой. Такой кисло Чуть остренький вкусно. Нам смачного.